В мае прошлого года одно из самых популярных мест отдыха в Забайкале – озеро Орей и прилегающая к нему зона официально были признаны особо охраняемой природной территорией. Этого статуса депутаты Законодательного собрания края совместно с экологами и руководством Улетовского района добивались не один год. Что сделано за это время в природном парке Орей, говорили сегодня на заседании президиума фракции партии «Единая Россия». О том, что уникальное целебное озеро необходимо спасти, экологи заговорили давно. Еще в 2010 году активисты и сторонники партии «Единая Россия» выступили с инициативой о создании здесь природного парка, что помогло бы оградить арей от массового загрязнения и браконьерства. Сегодня, когда эта цель достигнута, можно говорить о первых результатах проделанной работы. На 2014 год нам было выделено на реализацию проекта по созданию дирекции природного парка, по созданию природного парка «Арея-6» миллионов триста тысяч рублей на финансы 2014 год из них порядка трех миллионов это на, на исполнение госзадания и два с половиной миллиона это на субсидии на иные цели вот в общем то на 60 70 процентов на сегодняшний день то есть как бы денежные средства освоили на сегодня приобретаем технику, автомобильную технику, водно-моторную технику для патрулирования территории, для патрулирования акватории парка. Летом сотрудники парка совместно с местными жителями провели две масштабные экологические акции по очистке арея, в результате которых было вывезено более 80 кубометров мусора, а со дна поднято 3,5 километра рыболовных сетей. Началось облагораживание территории. Установлены мусорные контейнеры, информационные стенды, туалетные комнаты. Удалось наконец-таки оградить прибрежную территорию озера от массового заезда автомобилей, что раньше наносило колоссальный вред озеру. Однако это вовсе не означает, что теперь природный парк арей недоступен для туристов. Наоборот, в следующем году здесь планируется создание организованного палаточного городка для посетителей озера. У нас э, существует вот, неословенная, вот как раз большая вот, эта, вот, зеленая зона. Это на въезд, въезд в деревню Старой Ареи. Вот она порядка 60 гектаров. Но ну, где на сегодняшний день вот, именно и собирается вся вот неорганизованная масса всех туристов. Да, мы планируем создать на этой зоне э, палаточный городок, но с учетом эколого-экономического обоснования. За счет туризма дирекция парка надеется получать и небольшую прибыль, которую можно было бы также направлять на развитие парка. В целом же финансирование продолжается за счет краевых средств. Так, в 2015 году на сохранение и развитие этой уникальной территории планируется выделить более 15 миллионов рублей. Светлана Тулунова, Александр Забелин, Время новостей.